Земляники мы насобирали, конечно, по уши. Много земляники даже оставили. Зато на выходе я смотрю, мухомор серо-розовый или жемчужный. Вот такой вот. Ой. Вот. И здесь целая полянка. Но я удивилась, что они бывают, что они иногда не краснеют. Копия мухомор жемчужный, серо-розовый или краснеющий мухомор. Но не краснеет у них ножка. Домой привезу, жду, ни в какую не краснеет. Оказывается, существует такой же самый гриб, мухомор толстый он называется. Вот мухомор толстый, не краснеет. А так он очень-очень похож на этот мухомор. Что ж, пора бежать, еще ягоды перебирать. Две порции мою и мужа. Вот, я их сахаром перетираю, потом заморожу. Ладно, ну что ж, всем пока-пока и до встречи.